И всем привет, с вами я, Вика, и сегодня я снимаю видео про моих животных. Ну, как бы, у меня два животных. И первое животное, это у нас моя собака, Чихуахуа. Вот она. Жень, посмотри в камеру. Жень, иди посмотри в камеру. Иди ко мне, моя девочка, иди ко мне, моя маленькая, иди ко мне, моя солнышко. Вот такая вот она. А теперь мы перейдем к моему коту, к Чике. Он у меня где-то там спрятался, но это ничего. Вот он. Сейчас я пролезу туда и вам покажу. Вот он, мой кот. Чики, кс-кс-кс-кс. Сейчас вам не видно. Вот так видно? Где там ты? Темно тут, Чики, пошли. Иди сюда. Чего ж ты такой злой, а? Вот он. Тут, правда, темновато. Пойдемте, где светло. Я сказала, где светло, Чики. Молодец, сам пошел. Сейчас вылезем. Опять туда полез? Вот так вот вам видно? Нет? Вот так вот он выглядит. Это мой веслоухий кот. Мы его побрили. Как вам нравится кот? Ставьте лайк. Но чтобы вам было видно, сейчас моя сестренка Анжелика его вытащит. Иди вытаскивай. Нет. Ну вытащи. Ладно, тогда хотя бы камеру подержи. Сейчас. Сейчас мы принесем кота. Сейчас мы принесем кота. Вы это знаете. И не говорю то, что сейчас наш кот придет. И, кстати, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И, пожалуйста, нам нужен у нас подписывайтесь на Кристину. Мы 1 лайк поставили и поставили колокольчик. Пожалуйста. Ау. А сейчас кот. Ау. Вот котик. Вот он, кот. Куда? Лови его. Ну ладно, кому он вам понравился, ставьте лайк. Фу, блин, он искусал. Он у нас злой, не любит, когда, когда его держат, обнимают. И это все мои животные. Извините, то, что видео было коротким, но следующие видео будут длинными. Всем пока!